że idę na wybory. Muszę. No taki вот день выборов. Coś Polska płaci. Jest podejrzane bardzo. Pod dzwony dzwonów. Забачимо, що з того виникне. Шукаем там выборчик, где нам заголосовать. Вот это есть такие добрые. В Варшаве то справа, то иначе, то чуся, але все видно. Не порубай. С этой тишей, тем спокоем. И в угоре той тим всім, що є, що мислю. Зон той пункт, де будуть вибори. Вибачимо. Добре. Якщо не. Так вот, прилетел день выборчий.